Все слышно на небе, не только молитве, но все наши речи на небе не скрыты. Слова осуждений, слова укорений и часто слова без особых значений. Слова по привычке, и просто для связки пустые слова и для приукраски. Слова недовольства звучат громче грома. Пустые слова там совсем невесомы. О, если бы чаще благодарили слова одобрения друг другу дарили слова утешения, любви и поддержки, без лицемерия и глупой усмешки, за спинами братьев, чтобы не судили, в глаза обличений слова говорили, ведь тайного нет ничего на планете, Однажды все тайное станет во свете. О, если б слова были чаще молитвы, И хочется крикнуть, о, люди, молчите! О, если бы знали за каждое слово, Отчет предстоит нам отдать перед Богом. Следите за сердцем, душой и устами. Все слышно на небе. Тела нашей суть Духа Божьего храма. Все слышно на небе. Пусть кто-то не слышит, но небо все знает, но небо все пишет. Аминь.